Все, что отделяет нас сейчас от привычного мира – лед толщиной около метра. Вода здесь так чиста, а лед так прозрачен, что эта преграда кажется несущественной. На самом деле нет ничего более непреодолимого. Под ледяным панцирем, сковавшим великое озеро, можно плыть часами. Наша прежняя жизнь кажется отсюда далекой, как космос, почти нереальной. О том, что наш верхний мир еще существует, свидетельствует только едва пробивающийся сквозь лед лучи зимнего солнца. Ты совершенно бессилен перед этой твердой прозрачной толщей, границей между двумя мирами.